Всем привет! Хотел бы рассказать немножко о такой проблеме, как скрипящие полы. Купил квартиру, значит, и как, в принципе, везде и подобает, старые советские дома, деревянный пол, доска немножечко поскрипывал. Победил скрипы не таким образом, значит, сейчас включу. Победил скрип таким образом. Брал, получается, обычную циркулярную пилу. Сейчас покажу. Циркулярная пила обычная. Можно взять в аренду где-нибудь в магазинах. Это, в принципе, все доступно. И делал пропилы между самими досками. Вот здесь у меня было самое скрипучее место, я не знал просто, как победить. Даже когда притянул немножечко, притягивал я универсальными саморезами золотистыми. Сейчас покажу отдельно. Прям клагом, по 2 штучки. То есть сюда и сюда. Вот здесь, в принципе, вот так вот видно. Вот она лага. Притягивал клагом. У меня скрип не ушел. То есть я попробовал, проверил, значит, немного у меня, значит, все равно скрип остался. Я сделал большие пропилы. Вот, и убрал часть доски. В принципе, они теперь нигде не соприкасаются, и скрип, как видите, пропал. Вот, притягивал, значит, каждым лагом, то есть здесь и каждый там 50 сантиметров. Сегодня делал, значит, я коридор и вторую комнату. Вторую комнату, то есть я вот, получается, решил просто притянуть к лагам, не делать пропил, потому что эта комната у меня не скрипит. Вот. И решил обойтись, то есть, такими методами, чтобы трудозатраты были менее воспроизведены. Все это дело, значит, я буду закрывать фанерой. Фанеру я взял 10, можно листы ОСБ, можно фанеру. Фанера немножечко мне оказалось доступнее. Вот, в плане денег, потому что сейчас лист ОСБ стоит порядка 3000 рублей. Немножечко это все подорожало. И укладываем, получается, ее листы в шахматном порядке. То есть они не должны пересекаться. Вот здесь 4 листа вместе. Вот. Здесь у меня комната, получается, тоже немножечко скрип был. Как видите, скрип побежден. На, получается, пол я укладывал фанеру на подложку 2 миллиметра из Leroy Merlin. Сейчас покажу. Обычная подложка для ламината 2 миллиметра. Вот, где у вас будет провал. Вот она стоит 140 рублей, тут 12 метров. Вот. Где у вас будет, получается, провал, когда будете фанеру стягивать, чтобы добрать определенную, ну, то есть высоту, чтобы не было вот этот выше, вот этот ниже. Я подкладывал несколько, допустим, подложечек. У меня получалось там не 2 миллиметра, а 4 притягивал, и у меня получилось все ровничком. Это, получается, у меня черновой пол. Черновой пол будет сделана подложечка и постелен, в принципе, ламинат. Вот. Самые дикие скрипы у меня были вот здесь. Сегодня, когда я сделал пропилы, когда я занялся прихожкой, проблема ушла. Сегодня, конечно, я уже не успею сделать фанерой постелить, вот, потому что по времени уже ограничено, вот, шуметь, как говорится, не буду. Но что хотел показать, я вот вам записал. Если кому-то был полезен, напишите в комментариях, буду рад почитать. Всего доброго.